Выполняя распоряжение командующего силы то сегодняшнего дня здесь, в Новолуганском, будет работать подразделение полиции. Мною принято решение выдали, выделить им новый автомобиль «Дастер». Спасибо местному совету, который выделил помещение для сотрудников полиции. Основная задача сотрудников полиции – это организовать прием граждан, потому что, я думаю, у граждан скопилось довольно много проблем, которые накапливались не на протяжении ни одного месяца. Я думаю, с сегодняшнего дня дежурная часть уже заработает. Вторая задача – это охрана общественного порядка, недопущение фактов краж, совершение тяжких преступлений, особо тяжких преступлений. И, конечно, обойти каждую квартиру, каждый дом. А цель какая? Выявить, где проживают люди, которым не, которые нуждаются в помощи выявить семьи, где неблагополучные семьи, где проживают малолетние дети, несовершеннолетние дети, жизни которых и угрожает опасность. Принял выданный завод для населения службы поселки Новолуганская послой. Доложил выполняющий обязанности Бахмутского отдела полиции под Попов. Боже здоровья, товарищи Прохоров. Божаю здоровья! Наша задача здесь показать, что восстановлена власть, есть закон, есть порядок, любое обращение. Вы должны оказывать помощь. Вне зависимости, входит ли это в зону нашей компетенции. Надо толкать машину, значит, помогаем, выталкиваем машину. Надо помочь доставить продукты, доставляем продукт. Взаимодействуем с местными представителем местного совета. Также оказываем помощь. В целом, установка нормальная, у нас все работает, все коммунальные службы работают. Детский садик работает, школа работает, сельская рада работает. В школе у нас 189 учеников и в садике 85. Детей. Здесь у нас население порядка, сейчас где-то 3700 человек. Нам, конечно, полиция нужна для обеспечения охраны правопорядка. Именно отделение полиции, конечно, нужно. Полиция всегда нужна, особенно здесь. Работа полиции в населенном пункте Новолуганская означает возврат нашей страны. Это говорит о том, что здесь будет закон, о том, что здесь уже находится государства Украины, я думаю, тех сотрудников полиции, которые сегодня начинают здесь работать, сделать все возможное для того, чтобы люди увидели, что полиция Украины работает прежде всего для граждан Украины и сделать все возможное, чтобы они себя чувствовали здесь защищенными.